Мужчина установил дома скрытую камеру. Расплакался, когда увидел, что его девушка сделала с его собакой. То, что он обнаружил, разбило ему сердце. Джош прислонился к перилам балкона, его пиво в руке становилось теплым, а мысли метались в разные стороны. «Не знаю, чувак, может, у меня просто паранойя», — пробормотал он тихим и неуверенным голосом. Тихий шелест вечернего ветерка не помог ему успокоиться. Том, сидевший напротив, сделал большой глоток пива, с беспокойством глядя на Джоша. «Параноик? Из-за чего? У тебя прекрасное окружение, отличная работа, замечательная девушка, а Макс по-прежнему такой же счастливый и пушистый, как и прежде. В чем проблема?» «В том-то и дело», — сказал Джош, со стуком ставя свой стакан на стол. «Макс уже не тот, что прежде. С тех пор, как Лиза переехала к нам, он стал вести себя по-другому. Прошло 3 недели, а я не могу избавиться от ощущения, что что-то не так». «В чем разница?» — спросил Том, слегка наклоняясь ко мне. «Сначала я подумал, что он просто привык к тому, что она все чаще бывает рядом», — объяснил Джош. «Я имею в виду, что раньше он так радовался, когда я возвращался домой, вилял хвостом, как сумасшедший, и прыгал на меня. Но теперь он стал отстраненным. Я вхожу в дверь, и мне кажется, что он даже не собирается вставать. Он почти не здоровается со мной». Том нахмурил брови. «Может быть, он просто стареет. Собаки со временем становятся мягче, особенно когда меняется их распорядок дня. Ты же знаешь, как они относятся к своей территории». Джош покачал головой. «Дело не в этом. Дело в чем-то другом. Особенно странно он ведет себя рядом с Лизой. Например, когда она пытается его погладить, он отшатывается. Я видел это уже столько раз, что не могу игнорировать. Я не знаю, что и думать». Том приподнял бровь, но затем пожал плечами. «Не знаю, чувак. Может, Макс просто немного тебя опекает. Собаки становятся территориальными, когда к ним приезжают новые люди, особенно если они привыкли, что вы полностью в их распоряжении. Скорее всего, ничего особенного», — возможно, согласился Джош, но ощущение в животе осталось. Он не мог избавиться от неприятного ощущения, что происходит что-то большее. На прошлой неделе Лиза упомянула, что Макс набросился на нее, когда она кормила его, и чем больше Джош думал об этом, тем больше в голове у него не укладывалось. Макс никогда не был агрессивным, даже с незнакомцами. Эта история просто не укладывалась у него в голове. «Если вас это действительно беспокоит, почему бы не установить камеру?» — небрежно предложил Том, как будто это было самое очевидное решение в мире. «Таким образом, вы сможете видеть, что происходит, когда вас там нет. Может, это и ничего не значит, но, по крайней мере, вы будете знать наверняка». Джош усмехнулся абсурдности этой идеи, но по мере того, как слова доходили до него, они начинали обретать смысл. Дело было не в том, чтобы не доверять Лизе, а в том, чтобы понять, почему Макс изменился. Если что-то происходило, когда его не было дома, он должен был знать. «Знаешь что, это неплохая идея», — сказал Джош, вставая. Как только камера была установлена, Джош, как обычно, отправился на работу, желая посмотреть, как пройдет день, пока его не будет рядом. Он испытывал странную смесь любопытства и страха. Что, если он слишком остро реагирует? Что, если это ничего не значит? В тот вечер Джош сидел на диване с телефоном в руке, просматривая видеозапись прошедшего дня. Сначала все казалось нормальным. Лиза вошла на кухню в своей обычной светлой рубашке, джинсах и розовых носках, которые она так любила. Макс, как обычно, был там, развалившись у кухонного столика. Джош немного расслабился, наблюдая, как Лиза ходит по кухне, заваривая себе чашку чая. Макс следил за ее движениями глазами, слегка виляя хвостом. Лиза улыбнулась ему, и все выглядело прекрасно. Но затем что-то неуловимое привлекло внимание Джоша. Когда Лиза наклонилась, чтобы погладить Макса, он вздрогнул, всего на мгновение, но этого было достаточно, чтобы Джош выпрямился. Это было едва заметно, но реакция Макса, казалось, была необычной. Лиза продолжала, как ни в чем не бывало, гладить его по шерсти, но язык тела Макса был напряженным. Он больше не вилял хвостом, и у Джоша сжался живот. Лиза подошла к столу
и, потянувшись за чашкой, случайно задела одну из них. «Убери игрушки Макса с ее пути». Это не был игривый толчок, в нем чувствовалась сила, достаточная для того, чтобы игрушка заскользила по комнате. Макс снова вздрогнул и вжался в угол. Джош нахмурился, и по спине у него пробежал холодок. Инцидент был незначительным, но он его не устраивал. Он продолжал наблюдать, надеясь уловить больше намеков на поведение Лизы. Возможно, он просто слишком много думал об этом, но по мере того, как отснятый материал продолжался, Джош не мог избавиться от ощущения, что что-то определенно не так. В течение следующих нескольких дней Джош обнаружил, что содержимостью просматривает отснятый материал. Каждый вечер после того, как Лиза ложилась спать, он садился на диван с телефоном в руке и быстро просматривал многочасовые видеозаписи, выискивая что-нибудь, что могло показаться странным. На третий день Джош увидел, как Лиза вошла на кухню ранним утром, а Макс следовал за ней по пятам. Все казалось нормальным, пока Лиза ни с того ни с сего не рявкнула на Макса. «Шевелись, тупой пес!» Пробормотала она себе под нос резким и нетерпеливым голосом. Макс прижал уши и забился в угол. Джош почувствовал, как его сердце бешено забилось в груди. Лиза никогда раньше так не говорила, по крайней мере, в его присутствии. Позже, тем же вечером, Джош увидел нечто еще более тревожащее. Лиза сидела за кухонным столом и листала что-то в своем телефоне, когда Макс подошел к ней, виляя хвостом. Джош заметил, как изменилось выражение лица Лизы. Она отложила телефон, схватила Макса за воротник и резко дернула его к себе. «Ты такой надоедливый», — прошептала она, и в ее голосе послышалось разочарование. Макс заскулил и отстранился, как только она отпустила его. У Джоша скрутило живот, когда он наблюдал за разворачивающейся сценой. Это был не просто плохой день или момент разочарования, это было нечто более мрачное. Лиза не просто злилась на Макса. Она была очень жестока. Труднее всего в тот вечер было смотреть последний ролик. Лиза снова была на кухне, готовила ужин, а Макс тихо лежал у двери. Внезапно она схватила метлу и ударила Макса по хвосту, отчего он заметался по комнате. «Ты мешаешь», — отрезала она холодным голосом. Макс вскрикнул и бросился в коридор, явно испуганный. Джош не мог поверить своим глазам. Лиза всегда была такой доброй, такой ласковой с Максом, когда он был дома. Но теперь он увидел в ней ту сторону, о существовании которой и не подозревал. Она намеренно причиняла боль Максу. В тот вечер Джош сидел на диване, сжимая телефон дрожащими руками. Ему пришлось встретиться с Лизой лицом к лицу. Другого выхода не было. Но как? Как он мог сказать ей, что наблюдал за ней всю неделю, тайно записывая ее общение с Максом? Когда Лиза вошла в гостиную, Джош глубоко вздохнул. «Лиза, нам нужно поговорить». Она подняла голову. Выражение ее лица было любопытным, но беззаботным. «Что происходит?» «Я установил камеру на кухне», — сказал Джош ровным, но напряженным голосом. «Я наблюдал за тем, что происходит, когда меня нет дома, и я видел, что ты делаешь с Максом». Лицо Лизы побледнело. «Ты что? Зачем тебе понадобилось устанавливать камеру на кухне?» «Потому что Макс вел себя странно с тех пор, как ты переехала», — огрызнулся Джош. Его раздражение выплескивалось наружу. «Я хотел знать, почему. И теперь я знаю». Глаза Лизы наполнились слезами. Ее голос дрожал, когда она говорила. «Джош, клянусь, я не хотела причинить ему боль. Просто у меня был такой стресс из-за работы, и я вымещала это на нем. Мне так жаль. Я люблю Макса». У Джоша защемило сердце, когда он посмотрел на нее. Он хотел верить ей, хотел простить ее, но видеозапись не лгала. «Это не оправдание», — холодно произнес он. «Ты обращалась с ним как с ничтожеством. Как ты могла так поступить?» Лиза зарыдала, закрыв лицо руками. «Я не знаю, что со мной не так. Я просто была так потрясена. Я не хотела вымещать это на нем.
«Пожалуйста, Джош. Я исправлюсь». Джош встал, его решение уже принято. «Я не могу остаться здесь на ночь», — сказал он, хватая Макса за поводок. «Я забираю его с собой. Мне нужно время подумать». Джош собрал небольшую дорожную сумку, на сердце у него было тяжело от противоречивых эмоций. Он схватил Макса за поводок и позвал его. Макс, который до этого тихо лежал у двери, оживился и подбежал к нему, слегка виляя хвостом, хотя и без того энтузиазма, который Джош помнил раньше. Пристегивая поводок к ошейнику Макса, Джош не мог избавиться от чувства глубокой вины. Он слишком долго позволял всему зайти слишком далеко. Он должен был довериться своим инстинктам в тот момент, когда поведение Макса начало меняться. Лиза стояла в дверях, ее глаза были красными от слез, руки дрожали. «Джош, пожалуйста, не уходи вот так. Давай поговорим об этом. Мы можем все исправить». Джош крепче сжал поводок, но не взглянул на нее. «Лиза, мне нужно побыть одному. Мне нужно подумать». Его голос был холодным и отстраненным. «Лиза, любовь не похожа на это», — мягко сказал он. «Я не знаю, смогу ли я простить то, что ты сделала. Мне нужно время». Лиза разрыдалась, но Джош не смог ее утешить. Он повернулся и вышел за дверь. Макс послушно трусил рядом с ним. Поездка к дому его друга прошла в тишине. Тяжесть ситуации давила на него с каждой милей. Макс, почувствовав настроение Джоша, тихо лежал на заднем сиденье, не сводя глаз со своего хозяина, словно не зная, чего ожидать дальше. На следующее утро он получил сообщение от Лизы. «Я ухожу из дома. Я оставлю тебя в покое. Я не заслуживаю того, чтобы быть здесь сейчас». Позже вечером Джош вернулся домой вместе с Максом, и дом казался еще более пустым, чем когда-либо. После отъезда Лизы Джош провел следующие несколько дней, восстанавливая связь с Максом, совершая с ним длительные прогулки и сближаясь с ним так, как не общался уже несколько недель. Он заметил, что поведение Макса начало меняться, сначала медленно, но верно. Его хвостик начал вилять с большим энтузиазмом, глаза заблестели, и он, казалось, чувствовал себя более непринужденно. Джош понял, как сильно на Макса повлияло поведение Лизы. Лиза постоянно звонила и писала СМС, оставляя длинные голосовые сообщения, полные извинений и мольбы о прощении. Но Джош не мог заставить себя ответить. Каждый раз, когда он думал об этом, перед его мысленным взором возникал образ Макса, съежившегося в углу и уклоняющегося от ее прикосновений. Предательство было слишком глубоким, а боль слишком острой. Однажды вечером, когда Джош сидел на диване, прижимая к себе Макса, его телефон зазвонил с очередным сообщением от Лизы. Но на этот раз он не почувствовал обычного укола вины или грусти. Вместо этого на него снизошло чувство ясности. Он знал, что должен был сделать. Лиза причинила боль тому, кого он любил, и он не мог игнорировать это. Сколько бы она ни извинялась, как бы сильно ни уверяла, что любит его, он не мог доверять ей снова. Джош избегал этого, не зная, сможет ли он справиться с тем, что может увидеть. Но сейчас, сидя в тишине своей квартиры, а Макс уютно устроился рядом, он понял, что пришло время взглянуть правде в глаза. Он открыл приложение камеры на своем телефоне и прокрутил до последней записи, отснятой накануне его отъезда. Когда началось видео, все казалось нормальным. Лиза была на кухне и готовила ужин, а Макс лежал у двери, на своем обычном месте. Сердце Джоша сжалось, когда он увидел, как Лиза ходит по комнате. Поначалу казалось, что ничего необычного нет. Она тихо мурлыкала, помешивая что-то в кастрюле на плите. Макс молча наблюдал за ней, тихонько постукивая хвостом по полу. Но затем что-то изменилось. Лиза обернулась, ее лицо внезапно напряглось, движения стали резкими. Она позвала Макса, но в ее голосе не было теплоты. «Иди сюда, приятель», — сказала она холодным тоном. Макс заколебался, прижав уши, но послушно встал и направился к ней. Сердце Джоша разбилось вдребезги, когда реальность всего этого обрушилась на него. Его грудь сжалась,
а затем без предупреждения он разрыдался. Как он мог пропустить это? Как он мог позволить этому продолжаться так долго? Макс молча страдал, и он ничего не сделал, чтобы защитить его. Когда видео закончилось, Джош сидел в ошеломленном молчании. Тяжесть того, что он увидел, обрушилась на него. Он всегда верил, что Лиза любила Макса, что она заботилась о нем так же сильно, как и он сам, но теперь он понял, как сильно ошибался. В тот момент Джош поклялся себе и Максу. Никогда больше он не позволит кому-либо причинить вред его собаке. Никогда больше он не впустит в свою жизнь человека, способного причинить такую боль. Макс был его семьей, и он защитит его, несмотря ни на что. Пока Макс лежал рядом, положив голову Джошу на колени, Джош вытер слезы и погладил его по шерстке. «Теперь здесь только мы с тобой, дружище», — прошептал он хриплым голосом. «Я никому больше не позволю причинить тебе боль, обещаю». Макс посмотрел на него снизу вверх. Его глаза были полны доверия и любви. И в этот момент Джош понял, что, несмотря ни на что, у них все будет хорошо. Когда Джош вернулся к своей жизни с Максом, эмоциональный груз последних недель начал спадать. Однажды вечером он пригласил Тома на ужин, нуждаясь в друге, который помог бы ему переварить все, что произошло. Они сидели на балконе, потягивая пиво, а Макс развалился неподалеку, лениво постукивая хвостом. «Я все еще не могу поверить, что Лиза могла это сделать», — сказал Джош, качая головой. «Я думал, что знаю ее». Том откинулся назад, нахмурившись. «Это странно, чувак. Почему Макс начал вести себя странно только после того, как она переехала к нам? До этого, казалось, все было в порядке». Джош собирался ответить, когда Макс, который до этого лежал тихо, внезапно оживился. Его уши навострились, тело напряглось, когда он уставился на дверь. Джош проследил за взглядом Макса, и его сердце бешено заколотилось, когда он заметил маленькую тень, мелькнувшую у двери. Не раздумывая, Джош встал и направился к двери. Его сердце пропустило удар, когда он на долю секунды подумал, что это может быть Лиза. Но когда Джош открыл дверь, на пороге стоял совершенно неожиданный человек. Это был бывший муж Лизы, Кайл, с которым Джош встречался лишь однажды, мимоходом. Кайл выглядел взволнованным и чувствовал себя не в своей тарелке, переминаясь с ноги на ногу. «Извини, что вот так заявляюсь», — тихо сказал Кайл. «Но мне нужно поговорить с тобой о Лизе. Я думаю, вы заслуживаете того, чтобы узнать, что она сделала с моей собакой, когда мы были вместе». Глаза Джоша расширились. «Откуда ты узнал, что она что-то сделала с Максом?» Кайл потер затылок. У нее это вошло в привычку. «Я был с ней год назад. Я понял, что она плохо обращалась с моей собакой, когда меня не было рядом. Я не мог доказать это пока. Было уже слишком поздно, но когда я однажды увидел вас двоих вместе в парке и увидел, как Макс вздрогнул, когда она прикоснулась к нему, меня осенило. Я понял, что что-то не так». Том, который проводил Джоша до двери, скрестил руки на груди. «Как ты вообще его нашел?» Кайл заколебался. «Я несколько раз видел вас обоих в парке. Я узнаю Макса. Когда я увидел, что ты уходишь, я на всякий случай последовал за тобой на некотором расстоянии. Мне нужно было предупредить тебя». Джош был ошеломлен. Кусочки мозаики начали вставать на свои места. Лиза не изменилась за ночь. Ночью это была модель поведения, которую она отточила за долгое время. Она пряталась за маской доброты и привязанности. Но когда маска слетела, ее жестокость вышла наружу. Когда Кайл повернулся, чтобы уйти, Джош застыл на месте, чувствуя, как тяжесть правды давит на него. Он оглянулся на Тома, который стоял с широко раскрытыми глазами, пытаясь осознать то, что только что произошло. «Что теперь?» — спросил Том тихим, полным недоверия голосом. Джош опустился на колени рядом с Максом и погладил его по шерсти. «Сейчас мы исцеляемся», — прошептал он, и двигаемся дальше вместе. «Как бы вы отреагировали, если бы узнали, что кто-то, кому вы доверяли, причинил вред своему любимому питомцу?»
Поступили бы вы так же, как этот человек? Спасибо за просмотр этого видео и обязательно присоединяйтесь к нам снова, чтобы узнать больше эмоциональных и поучительных историй.